поезде из Петербурга в Москву, я написала стихи. Их еще никто не слышал. Я дерево. Представьте только, что средь ночи в тишине, звенящей стоном, в моей груди рождается росток и обретает золотую крону. Разбрасывая время из борозд коры, пространство реже на полоски, и в корни превращается нутро, и все его возможные отростки. Я дерево теперь навеки, век мой долг даже верно бесконечен, и торопиться некуда, и грех ли, что мои врастают руки в эти плечи. Я дерево, ты вся в моих ветвях, раскинутых подобно паутине по всей вселенной. И выходит так, что нас никак не разделить отныне. Боже правый, как красиво.